Приветствую вас, дорогие друзья, с вами Алекс Плей, за мной гонится рысь. Вон она, ребята. Это офигительная игрушка про выживание в джунглях. Офигеть, Green Hill называется. Блин, да отстань от меня. Может, я ее как-то могу... Нет, она еще живая, у меня еще есть один топор. Этого не хватило, блин. Боже мой, я весь в ссадинах. 3, все, мы погибли. Печально. Да, ребят, вот такая вот у нас игрушка под названием Green Hill. Ну что ж, у нас испытание костер. Погнали. Так, ребят, в общем, у нас задание сделать костер. Так, давайте сначала добудем камушки. Нам для этого нужно 12 больших камней. Вот это самое сложное для костра. И одному это реально долго все делать. Я, конечно, вам это не буду показывать. Я постоянно подгоняю, что это рысь. Это безобидно, он даже меня испугается, если мы подойдем. Так, ладно, надеюсь, рысь на меня не нападет. В общем, погнали искать. Так, я тут сразу 2 камня нашел. Почему-то раньше я их не видел. Блин, как же это сложно искать камни. Я пока что их просто складирую, потому что я боюсь, если я начну делать костер, вдруг у меня что-то пойдет не так, не получится. Так, по крайней мере, они будут лежать рядом. Так, в общем, тут у нас 2 камня. Ну, маленький один камушек. Конечно, нам лучше большие искать. 2 есть, осталось 10. Так, ребят, вот 3-й камень. Офигеть, осталось 9. Считаю каждый камушек. Несем 4-й, пока везет. Ну, мне постоянно тут убивают. Либо рысь попадется, либо краснокожий подбежит. Так, сколько у меня топоров? Сразу 2 топора. Вот я тут тоже сразу 2 нашел. Надо просто повнимательнее смотреть под ноги, и тогда, возможно, они будут попадаться. Так, можно добыть, сделать маленький. А у нас полный рюкзак, просто забитый палками. Окей, то есть палки нам не нужны, будем искать камни. Надеюсь, мы найдем. 8, да, еще осталось? Ладно, вот маленькие я вижу камни, больших нету, к сожалению. О, вот еще один. Это уже 5. Не знаю, успеем мы или нет, потому что скоро уже дождик будет. Уже начинается, видите, маленький дождик пока что. Сейчас сильно пойдет. Так, ладно. Ребят, тут, короче, еще 2 камня, смотрите. Один, и вот там еще один. То есть это 6-й, и 7-й мы тоже знаем, где лежит. Надеюсь, меня никакая змея не укусит. И ни рысь не пройдет. И ни человек из племени. Иначе нам будет хана. Я уже начинаю уставать, то есть тут нужно еще отдыхать, спать. Блин, это был маленький камушек, я почему-то думал, что это большой. Это оказался маленьким камнем. Это для нас не очень хорошо. Так, время не в лучшую пользу для нас играет. Маленькие тоже будем подбирать, они нам пригодятся для тех же самых топоров, допустим. О, вот еще 2, смотрите. Раз. И вот второе, если что тут будет, возвращаемся. Пиявка, ребятки, у нас уже 4 пиявки. Сейчас добежим на место и избавимся от пиявок. Мы пока бегали, на нас прицепились пиявки. Сколько это камней уже? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, идем сюда. Так, смотрим. Вертим руку. Вот, смотрите, 1 пиявка. 2 пиявка. Ну, пиявка не так страшно. 3, 4 пиявки. На всякий случай проверим ноги. На ногах нет пиявок. Тут надо периодически проверять себя. Так, дождик, благо, закончился. В дождь очень много пиявок можете подцепить. Так, бежим за 8-м камнем. Специально вам показываю, как я их ищу. Тут неподалеку ищу, рядом с озером, очень, в принципе, удобно их собирать. Так, маленький камешек. Где-то тут, по-моему, еще был один. Слушай, они что, рандомно, короче, меняются? Тут был камень, теперь его нету. Я вот точно был здесь. Так, слушай, ну это не очень хорошо. Так, уже скоро маленький камушек нам будет не нужно. Слишком далеко захожу. Вполне возможно, тут этот индеец ходит. Если он нас найдет, то нам не поздоровится. Можно было сделать какую-нибудь корзину и
Ну, или какую-нибудь телегу, и на этой телеге возить камни. Было бы очень удобно, чтобы сразу пошел с телегой и набрал нужное количество камней. Хотя бы по 3, по 4 камня, чтобы можно было перевозить. Так, вот это растение, я не знаю, что за растение. Давайте попробуем сорвать его. Может быть, оно нам пригодится. Какой-то цветок. Так, и что, мы ничего не получили? По-моему, никакое растение не получили. Блин, слушай, нам срочно нужно, уже вечереет. Вон еще один камень. Отлично. Погнали назад. Быстро собираем, быстро делаем костер и, по сути, задание выполним. Конечно, потом остров поизучаем. Обязательно, мы много где не были. Так, это будет 8, да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 4 еще камня надо, ребятки. 4 камня срочно. Потому что, вот тут если посмотреть, нам нужен костер. О, новый каменный нож. Не, у нас был каменный нож. Идем сюда, смотрим. Камень, 12 больших камней. С остальным проблем, в принципе, у нас не возникнет. О, жаба. Лягушку нашли. И тут камни, слушай, они появляются. Они периодически появляются. Вот растение, которое нам нужно, если у нас будет ссадина. О, целых 3 растения. Это хорошо, нам повезло. Тоже не росло, смотрите, а сейчас выросло. То есть можно в одном и том же месте ходить. И могут, видимо, попасться камни. Потому что они рандомно появляются и исчезают. Я так понимаю. Но те камни, которые я взял, возможно, они остаются. Потому что на базе же они остались у меня. Давайте посмотрим тут. Вот тут маленький камушек. Все. Больших камней. Главное не застрять. Блин, я так хочу выполнить задание это. И мне постоянно не везет. 2 серии, помните, как мы угорали, бегали? 12 камней уже маленьких. От больших шиш. Слишком далеко зашел. Опасно. Там где-то индеец. Нет, я не хочу туда идти. Ладно, пока что поищу. Слушай, короче, я кого-то нашел. Тут кто-то скребется. Паук! Нифига себе! Это паук, ребята. Видите, вон он. Давайте я нагнусь. Слушай, я сейчас... Не время нам проверять. Если он меня укусит, может нам быть плохо. Но потом мы с вами обязательно его проверим. Вон, видите лапки? Можете посмотреться, вон лапки. Офигеть. Ладно, уходим. Нам самое главное выполнить задание. Змея, слышали? Там еще змея где-то рядом. Елки-палки. Я пока не хочу попить. Сейчас главное найдем 4 камня. И сделаем это. Выполним задание. Фу, главное работать быстро. Растения стараюсь все добыть, пригодятся. Блин, уже мест нету в рюкзаке. Дождик начался, это плохо. Окей, ищем камни. Можно, конечно... Ой, блин, я подгоняю, что это рысь постоянно. Так, можно в другую сторону пойти. Ну, тоже опасно. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 камней уже. Подожди, странно. Почему 9? Один камень, смотрите, появился просто так. 5 пиявка, блин. Здравомыслие ухудшилось. Это из-за дождя. На ногах, смотрите, 1. И вот тут 3 пиявки. Давайте эту ногу тоже проверим. Так, покушать у нас есть что. Проблема в том, что мне переспать негде. Там есть, конечно, палатка. Где-то, знаете, где-то в пещере. Но тоже туда не хочу идти. Туда далеко. У нас сейчас задача быстренько, как можно быстрее сделать этот костер и выполнить этот челлендж. Зря я в эту сторону иду, конечно. Блин, я тут не был, поэтому опасно тут ходить. Смотрим. Хочется пить. Вот камень. Кокос. Выкинь кокос. Конечно, мы можем попить. Ладно, давайте.
Можно прямо отсюда взять и выпить. Просто выпьем кокос. И тут тоже был. Давайте возьмем и выпьем. Так, все, с водой вроде более-менее нормально. Лишь бы нас никто не укусил. Это будет фигово. Продолжаю искать камни. Кстати, вон один из них. 10-й камень. 10-й камень. Отлично, ребята, 2 камня осталось. А уже темно. Силы стараюсь экономить, не тратить попросту. Так, нам надо прямо, да, по прямой идти. Плохо темно. Темно, ничего не видно. Вдруг будет тут какая-то змея. Мы просто не увидим. Так, это 10-й камень, короче. Блин, что ты меня пугаешь? Еще 2 осталось. Давайте здесь пройдемся. Может быть, появится тут камень. Вот смотрите, трава же появилась. Только, возможно, мы с вами не сможем ее собрать. А, смотрите, собрали. Отлично. То есть, если у нас будет ссадина, мы с вами легко сможем залечиться. А, меня мучает вопрос, где эти 2 камня еще найти? Вон выросли, смотрите. Плоды. С голоду мы не помрем. Там еще плоды. Уже весь рюкзак, в принципе, забит. Это хорошо. Запасливые. Самое опасное, конечно, это рысь. И если человека встретим. А, змея, видите, змея? Обходим ее стороной. Я уже не знал, где эти камни искать. Всего лишь 2 осталось. Ладно, если один здесь найдем, второй пойдем по другой стороне искать. Тут где-то змея шумела, слышали? Нужно быть поаккуратнее. Вон она! Я чуть не наступил на нее, вот там где-то была. Так, ладно. Этих у меня уже растений много. Так, маленький уже 13-й камень нашли. Так, куда я доходил? Блин, я до сюда доходил. Вот был тут камень, сейчас нету. Пропал. Маленькие-то есть, а вот больших нету. Как будто бы специально, да? Чтобы мы не выполнили челлендж. Блин, я реально устал. Камень, камень, камень. Так. Возвращаемся назад. Только аккуратненько, ребятки, потому что змея. Тут где-то 2 змеи были. Плюс паук. Но паук, возможно, убежал уже. Так, сильно не торопимся. Тем более темно, нифига не видно. Надеюсь, все спят. Ой-ой-ой, слышали? Мы чуть опять не наступили на нее. Давай, давай, сделай это, пожалуйста. Гребаная, ну почему именно сейчас? Все, хана. Мы не убежим от нее. Блин, ну почему? 11 камней нашли. 11 камней. Какого лешего мы тебя встретили? Еще и змея укусила. Рысь укусила, змея укусила. Там еще племя гуляет. Пожалуйста, ну можно убежать? Ребят, если вы кого-то встретите, тут вы не убежите. Все, сдохли, блин. Пиздец. Простите, я просто на нервах. Я, блин, это очень долго делал, и все напрасно. 11 камней нашли, и все напрасно. Оставался последний камень, и я не сделал это. Фух, печально. Давайте опять. Так, ребят, нашел, короче, неизвестный гриб. Растет на дереве. Такого мы сами не ели, но я на всякий случай соберу их. Потом поедим. Как костер разожгем. Если вообще у меня получится. Ну хотя, давайте я попробую съесть. Ладно, съедим. Может, проверим, что такое. Углеводы. Неизвестный гриб. Но углеводы нам дает. В принципе, есть можно. Так, ребят, чтобы вы знали, вот это 10-й камень я нашел. Я дальше туда боюсь ходить, потому что там где-то и рысь была. В общем, кошка.
И там был человек из какого-то там племени, который меня загнобить пытается. Вот еще камень. Блин. Слушай, давайте вот здесь оставим. И по периметру. Даже давайте вот здесь оставим, чтобы было проще. Тут еще один камень, нифига себе. Когда они успели все появиться? Как раз 12 камней, ребята. Как раз 12 камней. Так, запомнили, да, по периметру вот тут 2 камня. И мы сейчас по стеночке вот так пойдем. Так безопаснее. По стеночке и вот туда вниз. Фу, я постоянно подгоняю, что это рысь. Она очень похожа так. Если сзаду смотреть. Так, смотрите, ребят, вот 10-й камень. Можете посчитать даже 1, 2, 3, 4, 5, 6. Блин. Сюда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И те 2 камня забираем. И в принципе, если мне никто не помешает, то можно уже выполнить задание это. Про костер. Блин, это было очень сложно. Но не говори гоп, пока не перепрыгнешь, мы еще не выполнили это задание. Возможно, сейчас, если нам либо рысь попадется, либо чувак с племени, то, ребят, мы их убить не сможем. Я уже сколько раз пытался. Их нереально убить. Нужна либо броня, либо какое-то хорошее оружие, чтобы можно было убить. Потому что они вообще на изи вас убивают. Так, подожди, я чуть не заблудился. Нам же вниз? Тихо. Тихо, ша, подожди. Если я сейчас заблужусь, это будет жестоко. Грёбаная жесть. Кошка. Сука, блядь. Почему ты сейчас именно попалась мне? Прыгай, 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 чувак. Почему ты не прыгаешь? Где она? Я заблудился, и на меня напала рысь. Камень, не рони, пожалуйста. Попробуем убежать. Мне даже рану нечем перевязать. Как я мог опять заблудиться? Как можно было так заблудиться? В этих джунглях реально так просто заблудиться? Я вроде все делал правильно, оставалось всего лишь 2 камня. Блин. Мне даже перевязаться нечем. Так, что у меня есть? Есть травы. Углеводы. Блин. А что с раной-то у меня? У меня сейчас где-то рана. Вон она. Ее надо чем-то заложить. Блин. Пиявка. Еще какого лешего? Еще и пиявка. Почему в самый такой момент неподходящий? Ну почему? Я уже думал все. Ребят, я думал уже все мы прошли. Нифига. 3 пиявки. Офигеть. Так, все, убирайся. Я сейчас от кровопотери просто умру. Какого лешего я, блин, тут оказался? Я уже не могу, у меня уже сил нет. Я 1,5 часа играю. Уже 5-й раз пытаюсь пройти. Уже почти все готово. И попадается нам рысь. Во-первых, я заблудился, во-вторых, нам попалась эта гребаная рысь, которая меня укусила. И у меня нету травы специально, чтобы перебинтоваться. Если бы у меня хотя бы была трава, в принципе, я бы перебинтовался, и все было бы нормально. Сейчас меня рысь просто это добьет. Она тут тусуется, вон сзади. Вон племя, слышите? Давайте хотя бы подойдем к этому чуваку. Пускай он меня уже добьет. О, пчелы тут еще, смотрите. Я могу подобрать? О, нет, не могу. Все, меня пчелы убили, оказывается. Ребят, короче, нашли какой-то плод новый. Интересно. Давайте посмотрим. Такой мне не попадался. Да? Теперь съесть. Ну-ка, углеводы. Отравление, да? Да, ребят, отравление.
небольшое, но все же отравление. Ну, а так есть можно и много углеводов дает. Ладно, я пока что искать камни. Ребят, я только что сейчас понял. Оказывается, камни рандомно генерируются со временем. Так, сейчас я от пиявок избавлюсь. Это 11-й камень. То есть там, где их не было изначально, потом они могут появиться. Так что обращайте это внимание. И вы можете на одном месте периодически, ну то есть по кругу бегать, и камни будут появляться. Так, избавлюсь от пиявок. Возможно, это камни сходят с гор и падают. Ну, по одной из теорий. Потому что я тут 3 камня нашел, а изначально их тут не было. И тут тоже не было изначально камней. Я второй раз пошел искать. Я их нашел. Еще один камень здесь. 2 даже тут камня нашел. И там 3. Того у меня уже 11 накопилось. Нам нужно найти последний камень. Но так как мне не везет, возможно, нифига у нас не получится. Но будем надеяться и верить в хорошее. Торопиться мы точно не будем. Мы уже попадались на это вот маленький камушек. Далеко туда не стоит заходить, потому что там, во-первых, и рысь, и человек. Злой человек из племени, который готов нами поживиться. Так, тут смотрим. Я, правда, не знал, где уже эти камни искать. На второй раз это все обхожу. Вот маленькие камушки попадаются, а вот больших нету. Почему? Спрашивается. Все. Я думаю, не стоит туда дальше идти. Там и змея, и рысь. И прочая нечисть. Блин, уже темно. В принципе, уже устал. Со здоровьем более-менее нормально. Можно поесть, но сначала мы найдем камень. Нам нужно последний камень. Ночь, кстати, довольно-таки красиво смотрится. Так, лунный свет такой. Очень прикольно. Очень классно выглядит. Вот он долгожданный камень. И мы никуда не бежим, потому что мы когда бежим, ну так, немножко так можно пробежаться, на змея может укусить. Кстати, тут есть еще паук, мы один раз видели. Паука. Главное не заблудиться. Я один раз уже заблудился, тем более темно, ничего не видно. Можно легко заблудиться. Так, смотрите. Давайте посмотрим. Все, камни есть, по-моему. А что у нас с дровами? Дров тоже полно. Короче, ребята, времени некогда. Начинаем изготавливать. Наконец-таки мы это сделаем. Наверное, я надеюсь очень сильно. Единственное, знаете, что нам надо будет добавить еще палок потом. Все, создаем. Вот так оно будет стоять. И начинаем делать. Тем более ночью очень красиво будет это все смотреться. Так, палки не проблема нарубить. Главное, чтобы никто не услышал. Сюда тоже этот индеец приходил. Так, я уже устал, смотрите. Так, рубить много. Нам всего-то нужно одну палочку. Так, смотрите. Добыть. Начинаем добывать. Сколько мы... О, смотрите, как много палок. Даже доски появились. Окей. Одну палку мы опять добываем. Такую же мелкие. Так, смотрим. Все, нам теперь камни только нужны. Берем, ставим. Берем, ставим. Так вот отлично это все смотрится дело. Надеюсь, нам хватит камней. По идее, должно хватить. Нам еще нужно разжечь. Нам специальный прибор нужно сделать. И разжечь его. Так, должно ровно хватить. Блин, как же это здорово. Я давно это хотел сделать. Слушай, у нас даже лишний один камень. Так, использую инструмент для создания уголька. Что? Чтобы уничтожить твою постройку. Так, это мне не надо. Используй инструмент для создания уголька. Подожди. Во-первых, нам надо... сухую листву. Блин. Ё-моё, начинается. Топор сломался. Ладно, у меня есть камни. Быстренько давайте сделаем топор. Я уже боюсь, что что-то не так пойдет. Но мне постоянно что-то не так идет. Так, сухая листва. Мне надо сухую листву. Темно, нифига не видно. Так, это какая? Листва пальмы. Мне вот нужна сухая. Была тут, по-моему, сухая. Может, издалека будет видно. Какая из них сухая?
Так, лист пальмы. Неужели тут нет сухой листвы? Ну ты прикалываешься, что ли? Блин. Ну вот сухая листва тоже есть. Давай попробуем вот эту пальму срубить. Не могу прочитать. Вот тут надо выбрать еще сухую. Можно просто относить вот таким методом. Это простая. Со временем, скорее всего, она засохнет. О, сухой лист, все. Сухой лист есть. И еще один сухой лист. Так, теперь что мы делаем? Нам нужно разжечь. Так, у нас была такая штука специальная. Палка. Палка короткая и палка большая. В принципе, легко это все крафтится. Идем сюда. Как раз вот большая. Палка, короткая палка. Изготавливаем специальную штуку. Так. Использовать, да, использовать. Нам нужно что? Нам нужна сухая трава. Где она? Вот сюда кладем. Начинаем разжигать. Надеюсь, получится. Правда, дождь идет. Слушай, но мы костер разожгли. Вот, смотрите, какой дым идет. У нас есть мясо хоть пожарить? Не, мяса нету, к сожалению. Так. Я как-то могу подкидывать, что ли? Из-за дождя просто все потухло. Смотрите, еще один камень какого-то черта тут появился. Так, ладно. Используется инструмент для создания уголька. В смысле? Что опять за сюрпризы у меня тут? Я тут пока что покушаю, давайте. Так. Сразу много нельзя есть, по чуть-чуть. Так более эффективно будет, я заметил. Ждем, кушаем. Опять ждем, пока заполнится шкала. Кушаем. Все, вот так вот отлично. Так, инструмент для создания уголька. Что за сюрпризы? Повязка, это понятно. Веревка, это понятно все. Каменный нож, факел. Так, это дома, это ловушка, это не то. Тут вообще записи нету. Костер. Мы сделали костер. Мало костер нам не нужен. Так, тут тоже ничего не нужно. Какой уголек нафиг? Так, разведение огня снижает потребление выносливости, снижает износ инструментов. Кулинария ускоряет приготовление пищи, увеличивает время. Так, стрельба. Так, это я не понимаю, где этот уголек искать. Так, давайте еще раз попробуем разжечь. У меня же был инструмент где-то. Инструмент был, да, всплыл. Так, ладно, давайте пробуем добыть. Так, нам нужно больше палок. Таких тоже давайте добываем. Энергии уже мало, плюс дождик потушил. Я же говорю, все у меня идет не по плану. Попробуем опять это сделать. Изготавливаем. Сухая трава есть. Попробуем зажечь опять. Вот, в принципе, давайте используем. У меня, оказывается, было птичье гнездо. Можно использовать? Да, можно птичье гнездо даже использовать. Не хватает сил, чтобы разжечь костер. Опять сюрпризы. То есть нужно поспать немножко. Я даже не знаю. Ну хорошо, давайте попробуем. Я уже забыл как. Только немного спим. Просыпаемся. Так, надеюсь, все нормально. Так. Блин, я же говорю, каждый раз какие-то сюрпризы, блин. Используем птичье гнездо. Надеюсь, получится. Так, все загорелось. И что теперь? Все же загорелось, ребят. Мы, по идее, справились с заданием. Ну, что не так опять? Костер мы разожгли. Я должен дождаться 4 января, что ли? То есть мне надо пережить этот момент. Я, конечно, буду этот огонь поддерживать. Вот эти угольки вот сюда что нужно ложить?
Сюда же по-любому что-то ложится. А, можем дрова подкидывать, в принципе. Постоянно. Как много их подкидывать сюда. Так, а угольки, я не понимаю, что за угольки. Можно палку тут даже подкинуть. Так, все у нас тут нормально. Ой, ой-ой-ой. Уже больно обжегся. Слушай, а если я вот тут лягу, рядом с костром, можно, допустим, поспать немножко? Просыпаемся. Так, некомфортный сон. Но у меня как бы все со мной в порядке, интересно. Вроде все в порядке, смотрите. Ссадин никаких нету. А нет, ссадина одна есть, смотрите, одна здесь ссадина. И все, только одна ссадина. Нам нужно какой-то лист найти. Так, по идее, нужно изготовить. А, вот, неизвестная трава. Нужно 2, наверное, неизвестных травы. Я не знаю, как еще изготавливать. Давайте поищем, пускай у нас костер горит, по идее. Лимит времени 10:36. Это что такое? Хочет пить. А пить так раз нечего, слушай. Так. Тут есть апельсины, можно, в принципе, их съесть. От ссадин нужно избавиться. Так, съедим. Блин, мне здоровье не восстанавливается, пока мы не вылечимся. А ту траву я не могу реально найти. А, вот она. Да ну нафиг, я не верю, что мне так повезло. Попробуем. Если получится. Действовать надо быстро, смотрите. Так, изготавливаем. Раз. И все. Все, в принципе, можно сразу применить. Как это делается? Так, смотрим на ссадину. Блин, пиявки. Так, вот она ссадина. Блин, подожди, а как это делается? Слушай, я ссадину, значит, не умею. Нифига не понял. Ссадину типа надо обработать или что? У нас есть трава, можем... Какая-то трава была. Изготовить, уничтожить. А если я изготовить, добыть? А что добыть? И что ты добываешь? Волокно какое-то. Может, это волокно надо использовать? Ну вот оно, волокно. Блин, это не то совсем. Это не ссадина, а какая-то... Ее надо обработать. Только чем ее обработать, я не знаю. Смотрите, ничего не подходит. Короче, скорее всего, я опять помру. Из-за этой дурацкой ссадины. Так, что у нас здесь? Нужно, конечно, посмотреть, как это все делается. Я что-то делал не так, я думаю. Спать еще хочет. Это сколько она будет действовать? В принципе, она еще долго будет гореть. Слушай, а веревки можно использовать? Можно и веревки использовать, смотрите. Все, что горит, все можно использовать. Все идеально. Все, больше некуда. Только я сдохну сейчас, правда. Может, промыть нужно ссадины? Как я их обработаю-то? Надо чем-то обработать. Повязка, короче, не помогает, видите? Чем-то другим. Повязка против ссадины. Это не ссадина, а какая-то загноившаяся рана. И что нужно делать, я не знаю. Можно было, конечно, прочитать.
Это для повязок. Все, короче, я сдох. Ну, костер, ребят, мы разожгли костер. Что делать дальше, я не знаю. Я думал, мы просто пройдем. Ну, как-то так получилось. Я играл, наверное, часа 2. Сделали мы костер, сделали, но чего-то нам не хватило. Может быть, возможно, не обязательно нужно было делать большой костер, но все-таки мы сделали большой костер и не выжили. В следующий раз прочитаю, там гайды посмотрю и уже серию выпущу, где мы с вами все-таки проходим это испытание. Испытание на самом деле очень сложное, и у нас не получилось. Ладно, всем до скорого, пока-пока, и еще